В нашем магазине магнитов вы найдете много чего интересного. Сможете заказать магнит с Мияги и Энди Пандой, например, или магнит с популярной песней их «Капитан». А еще сможете отправить нам картинку, фотку, и мы сделаем магнит по вашему дизайну. Или заказать у нас индивидуальный макет, и мы все сделаем за вас. Это станет хорошим и недорогим подарком на день рождения, юбилей, свадьбу. Все ссылочки найдете внизу под этим роликом. Удачных вам покупок!